На сегодняшний день на финансовых рынках формируются особые условия, от которых будет зависеть движение активов как минимум на ближайшие полгода. Угроза того, что ФРС повысит ставку в этом году, никуда не делась, она только выросла, после того как данные по ВВП за первый квартал показали рост до 2,1% против прогноза 1,6%, что позволяет ФРС сохранять жесткую политику дольше, ведь экономика еще хорошо держится. Именно этот ключевой фактор все больше учитывается в рынках, за счет чего риск снижается и деньги прячутся в более спокойных активах с понятной и даже гарантированной доходностью, как, например, в облигациях. Эту ротацию капитала первыми запускают большие фонды, которые ребалансируют свои портфели, хеджируют позиции и прорабатывают сценарии, которые будут приносить прибыль даже в условиях жесткой политики ФРС. К чему же я все это веду? В зависимости от того, как вы прочитаете рынок, имеется в виду его настроение, тренд, притоки капитала и ключевые нарративы, будет зависеть то, сможете ли вы заработать в этом цикле или не сможете. И здесь все выходит далеко за пределы крипторынка, поскольку сейчас за счет токенизации у нас есть доступ почти ко всем мировым активам, акциям, золоте и нефти. Поэтому сегодня, друзья, не будет стандартного разбора биткоина. В этом видео я хочу поделиться с вами несколькими своими торговыми идеями, за которыми я слежу в последнее время. Прежде всего сейчас назревает большая война полупроводников, где Китай может захватить рынок, демпингуя цены, и Apple найдет новых китайских поставщиков, а компании США вроде Micron с высокими ценами упадут. Также под вопросом сейчас SpaceX, потому что цена продолжает падать, но 7 июля компанию добавят в NASDAQ, после чего фонды будут вынуждены покупать акции, и цена может пойти вверх, хотя лично я сейчас продолжаю сидеть в хорошем шорте. Также золото показывает больше признаков падения, и все это дает отличную возможность для того, чтобы реализовать эти торговые идеи на практике. Поэтому сегодня я вам покажу, за какими активами я слежу, какие у меня есть сценарии по торговле и где лучше всего их реализовать. Разбор биткоина сегодня не будет, но в следующем видео вас уже будет ждать большой прогноз на июль. Это хороший повод подписаться на канал, если не подписаны, чтобы не пропустить. И поддержите видео лайком, потому что я решил сделать такую новую рубрику, где разбираю свои торговые идеи. И чем быстрее наберем 1000 пальцев вверх, тем раньше я выпущу продолжение этой рубрики. Также пишите комментарии, что думаете по формату, задавайте вопросы. $10 за прошлый комментарий забирает этот пользователь, а мы, друзья, начинаем. Итак, друзья, первое, что мы сделаем, давайте разберемся, откуда и куда сейчас будет идти капитал, чтобы на основе этого готовить торговые идеи. В прошлом видео я уже сказал, что на фоне угроз роста ставок капитал будет прятаться в облигациях, что мы видим на этом графике. Но знаете, куда еще пошли деньги? В индекс Dow Jones, а именно в акции, которые фиксируют стабильный рост, независимо от рынка, и дают возможность инвесторам получать дивиденды, своего рода страховка. У себя в Telegram я уже писал, что сейчас на прицеле фондов 3 компании. Это Coca-Cola, которая выросла на 4% за пару дней, Johnson & Johnson с ростом на 7% и Procter & Gamble. Кстати, именно в Telegram я оперативно публикую свои торговые идеи, точки входа и анонсы по сделкам. Там информацию можете получать быстро, ведь на рынке это очень важно. Сейчас продолжаю выкладывать лонги по биткоину, которые накапливаю, поэтому обязательно загляните, ссылка есть в описании. Первую идею я хочу сформировать на основе последней громкой новости, которая касается компании SpaceX. Официально объявлено, что компания войдет в индекс NASDAQ 100 уже 7 июля. Это конкретный триггер, который обязывает все индексные фонды и ETF, отслеживающие эту компанию, физически покупать акции в свои портфели. Это чистая механика рынка. Пассивные деньги потекут в актив просто потому, что так прописано в условиях фондов. Потенциальный приток по оценкам того же JP Morgan около 4,3 миллиарда долларов. Казалось бы, вот он верный лонг, льем на все деньги, ждем рост. Но дьявол, как всегда, в деталях. Будут ли акции расти на самом деле? Давайте смотреть правде в глаза. Сейчас цена приторговалась выше психологического уровня $150. Более того, недельная свеча по идее должна закрыться выше этой отметки. Что это значит? Это значит, что до 7 июля, то есть до самого факта включения в индекс, цену реально могут начать разгонять. Крупные игроки прекрасно понимают, что скоро придут пассивные деньги и они будут толкать цену вверх, чтобы продать подороже тем, кто обязан купить. Но я ожидаю, что после включения в индекс мы увидим мощнейшую фиксацию. Как говорится, покупай на слухах, продавай на новостях. Лично я сейчас сижу в шорте по SpaceX. Вот скрин с BitGet, можете сами посмотреть. Я зашел в эту позицию, понимая общую перегретость и будущую коррекцию. Но я прекрасно осознаю, что включение в индекс это сильнейший инфоповод. Да, я не жду, что это вызовет рост сразу до уровня $200, но тем не менее на волне хайпа и обязательных покупок прыгнуть в диапазон $170-$180 цена может элементарно. И вот такой скачок полностью съест весь мой текущий профит с моего шорта. Я не собираюсь сидеть и тупо надеяться, рискую заработанным. Вот что я планирую сделать. В понедельник прямо по открытию я планирую закрыть 60% своей шортовой сделки, фиксируя львиную долю прибыли по
по рынку. Затем смотрю на открытие американской сессии, оцениваю настроение и закрываю оставшиеся 40%. И прямо с этой же точки я разворачиваюсь и по рыночной цене открываю лонг. Но это не будет одна позиция на все деньги. Я планирую сделать добор на промежуточном уровне $165. Это даст среднюю точку входа, которая позволит мне комфортно себя чувствовать. Цель по этой идее диапазон $180-190, вплоть до следующих данных по инфляции. Но почему? Потому что новые данные по инфляции могут усилить волатильность и спровоцировать откат всего рынка. Времени достаточно, чтобы как раз зафиксировать этот краткосрочный лонг на общем рыночном отскоке, а после этого я планирую снова перейти в глубокий шорт от области $180-190 как минимум до августа. Почему же август? Тут тоже есть четкая логика. Примерно 11-14 августа компания SpaceX должна опубликовать свой первый квартальный отчет по выручке. И давайте будем честны, вряд ли там будет мощный плюс, который оправдает текущую оценку. Это скорее всего приведет к потенциальному откату цены к самым низам, и я жду уровня IPO в районе $130-135. Так эту идею буду торговать лично я. То есть план такой: развернуться, взять лонг на хайпе индекса, зафиксироваться и уйти в хороший шорт на отчете, а все детали входа и уровни я как всегда выложу в своем телеграм-канале. Идем, друзья, дальше. Вторая моя идея основана на шумихе, которая сейчас происходит на рынке полупроводников и памяти. На этой неделе прогремела новость, что Apple будет вынуждена повышать цены на айфоны и айпады из-за роста стоимости комплектующих, а именно чипов и памяти, которые сейчас скупают дата-центры для ИИ. Акции Apple, конечно же, на этом заголовке упали примерно на 5%. Кстати, пользуясь случаем, в промо их лонганули, как раз после этого падения, но об этом чуть позже. Так вот, самое интересное началось потом. Появились новые слухи о том, что Apple, чтобы сбить цены, может уйти на китайский рынок, который откровенно демпингует цены. Это точно такая же история, как это было в свое время с рынком солнечных панелей, когда Пекин просто подмял под себя весь мир за счет экстремально низких цен. Apple хочет покупать память у Китая, потому что Micron, SK и Samsung, по их мнению, слишком задрали цены. И знаете, кто главный кандидат на мощнейший откат во всей этой истории? Конечно же, компания Micron. На этой неделе Micron показала просто бомбический отчет, один из самых крупных, превышающих ожиданий по прибыли в истории полупроводников. Выручка составила $41,4 миллиарда против ожидаемых 36,3. Акции Micron на этом фоне взлетели на 15%. А теперь смотрите на реакцию рынка после всего этого шума с Apple и Китаем. Акции упали на 10% после новости о повышении цен. Но я прекрасно знаю контраргументы. Да, Apple может столкнуться с политическим давлением, а также санкциями, пошлинами и дополнительными расходами из-за китайских поставщиков. Поэтому сейчас этот вопрос Apple напрямую лоббирует в Вашингтоне. Но самый простой сценарий, с которым может столкнуться цена Micron, это сначала продажа с массовой фиксацией прибыли после такого мощного отчета, а затем уже полноценная распродажа на фоне всех этих заголовков. Плюс к этому не забываем макроциклы. Заканчивается второй квартал. Крупным фондам нужны красивые отчеты по выручке перед клиентами. Им нужно показать реализованную прибыль. Поэтому 10-20% отката по этой акции – это более чем возможная цель, которую можно брать в шорт. Благо, фьючерс на Micron есть у нашего партнера BitGet, объемы там высокие, что уменьшает сброс ликвидности и минимизирует неприятные проливы. И я опять же буду смотреть, как откроется рынок в понедельник. То есть открытие шортов в этой области с выставлением стоп-лоссов за последние ХИ вариант, на мой взгляд, неплохой. Это как с Apple. Сначала на новостях цена упала, но в диапазоне $275 ее моментально схватили покупатели, и пятница по итогу была закрыта в плюс. И кстати, этот локальный скачок мы с участниками нашей подписки CoinVest2 Pro и лонганули. Вообще на этой неделе мы плотно ушли именно в акции, так как на фоне всех этих угроз с повышением ставок были хорошие проливы. Та же Nvidia, по которой мы грамотно закрыли шорт, перенесла нам хороший профит. В нашем закрытом сообществе мы каждый день разбираем торговые идеи, выстраиваем прибыльные связки через разные активы и ежедневно торгуем. У нас даже есть отдельное пошаговое обучение по трейдингу для новичков. Есть специальное подразделение по опционам, а также раздел System для системного подхода к инвестициям и трейдингу. Друзья, мы сейчас закрываем месяц и готовим много краткосрочных сделок, именно внутри дня. И кто все-таки желает успеть закрыть июнь в хороший плюс, переходите по ссылке, напишите нам, и вы получите всю необходимую информацию. Следующая идея плавно вытекает из понятия того, что сейчас часть капитала на рынке будет мигрировать. Она будет уходить из перегретых техкомпаний, из того же NASDAQ, в более защитные и консервативные бумаги. Я говорю про Dow Jones и про компании со стабильной, предсказуемой прибылью и дивидендами. И тут я хочу выделить конкретно Coca-Cola. Вы, наверное, подумаете, какая еще Coca-Cola? Неужели она даст иксы? Ребята, дело вообще не в иксах.
Дело в том, какие рыночные условия формируются прямо сейчас, а именно частичный уход от риска. Когда рынок волатильный, а ставки высокие, умные деньги всегда прячутся в так называемых дивидендных аристократах. Следовательно, такие компании, как Coca-Cola, подходят для этого больше всего. Плюс у самой акции есть неплохое недельное движение в рамках 5-6%. Да, это не 10-15, как у многих альтов, но те, кто торгует не первый день, прекрасно знают, что лучше спокойное плавное движение, чем резкие выносы по стопам. И второй огромный плюс. На эти акции с фьючерсы у нашего партнера BitGet, и цена там 1 к 1. Смотрите, что я вижу по графику и что я хочу сделать. С начала года цена формирует классический восходящий треугольник с ключевым сопротивлением в районе $82. В июне цена уже выросла на 7%, и сейчас снова пытается пробить этот диапазон и закрепиться выше. И в этой идее закрытие недельной свечи выше уровня $82 станет тем самым ключевым сигналом на продолжение восходящего движения, особенно учитывая те фундаментальные факторы бегства в защиту, которые мы только что разобрали. Но сами понимаете, в тупую открывать один единственный лонг на все деньги – это просто глупо. И это вообще касается всех идей. Вот как поступить правильней. Сопротивление $82 цена пробила, и я бы выделил именно этот диапазон для входа в лонг. В этой области можно сделать как минимум 3 накопления позиций, примерно на 40, 35 и 25% от запланированного объема. Цель по этой идее оптимальная. В ближайшие 2 недели по 7% движения. Это дает потенциал на 10-14% чистого движения. Стоп в идеале нужно вывести за критическую область, чуть ниже зоны треугольника, чтобы вас не выбило резким движением. В принципе, это максимально спокойная, менее рискованная и стабильная идея на ближайшее время, учитывая те условия и движения капитала, которые формируются на рынке. Четвертая моя идея из мира крипты, куда же без нашей любимой криптовалюты. И речь идет об эфире. В прошлом видео я говорил, что сейчас аккуратно накапливаю лонги, чтобы поймать локальный разворот биткоина до уровня 67-70 тысяч. И первая позиция у меня уже есть. Так вот, логично предположить, что если биткоин зафиксирует разворот, то это автоматом потянет за собой эфириум. Давайте посмотрим на график. Мы видим, что цена сформировала классическую фигуру двойного дна, выше отметки $1500. И сейчас этот уровень подтверждает локальный рост, разворотной и подтверждающей недельной свечой. Похоже, я бы даже сказал, идентичное движение у нас уже было в начале этого месяца, после чего эфириум дал рост более чем на 20%. Следовательно, сейчас я хочу открыть лонг именно от этих уровней. Тем более после разворотной свечи появилась подтверждающая сигнальная свеча, что как раз таки может привести к локальному росту в рамках 10, 15, 20% с выводом стопа чуть ниже локального дна. И даже если мы возьмем для анализа прошлый и 23 год, то мы увидим, что именно в этих диапазонах формировалось разворотное движение цены. Поэтому я здесь действую по четкому плану. Если станет понятно, что цена не может закрепиться выше уровня $1500 и начинает проваливаться, я буду сокращать риск и смотреть на реакцию цены, которая более чем уверен пойдет за биткоином. А уже сам биткоин мы максимально подробно будем разбирать в следующем видео, так что можете поставить колокольчик, чтобы не пропустить. И наконец, пятая моя идея связана с золотом. Я ее уже озвучил в прошлом видео, но давайте более подробно пробежимся по уровням и самой стратегии, потому что первые тестовые позиции у меня уже есть. Причин для падения золота сейчас две, и что самое интересное, они обе играют в шорт, но при разных рыночных условиях. Во-первых, есть реальная угроза ужесточения политики ФРС. Доллар на этом фоне растет, удерживать золото в портфеле становится просто невыгодно, потому что нет процента, который платят облигации. Крупные фонды начинают переходить из драгметаллов в облигации, а премия в геополитике, которая была зашита в цену, уже не дает такого роста, как раньше. Да, центробанки по-прежнему скупают золото, это правда, но именно поэтому я жду не обвал, я жду умеренную глубокую коррекцию, и ключевая цель $3000. Вторая причина будет действовать, если ФРС вдруг нам даст мягкий тон. Да, друзья, в это сложно поверить, но если мы получим намеки на мягкую политику и снижение ставок, то капиталу незачем будет прятаться в золоте, и он побежит в риск, а именно в акции и крипту. То есть при любом сценарии золото потенциально под давлением. И я сейчас рассматриваю не вход в шорт с текущих уровней, а именно вход от локального роста, потому что после таких сильных движений вниз мы редко видим падение прямой свечи вниз. Очень часто перед большим снижением появляются финальные отскоки вверх, и все это может дать золоту краткосрочный скачок вверх, а для меня и для вас это возможность зайти в шорт, потому что мы учитываем более глобальные условия. Первые тестовые позиции по золоту у меня уже были открыты заранее, но основной набор я планирую делать именно лесенкой. Первый добор я рассматриваю в районе 4250, это около 25% от полной позиции. Если рост продолжится, то следующая зона добора
4400. Там я готов добавить еще 35%. И финальный добор около 40% я рассматриваю ближе к уровню $4500, но только если вижу там признаки слабости. И как мы уже разбирали в прошлом видео, жесткий уровень отмены моего сценария это 4600. И если золото уходит выше этой зоны и уверенно там закрепляется, то первое, что я буду делать, это выходить из позиции. По фиксации прибыли план также есть. Первую часть, 40% позиции, будем фиксировать в районе 3500, вторую часть 30% в районе 3200 и финальные 30% оставим на ключевой уровень $3000. В такой идее мы не угадываем идеальную точку входа. Мы берем для себя диапазон, где открываем позиции и четко знаем те уровни, где наша позиция начинает ломаться. В принципе, именно эти идеи для трейда я рассматриваю прямо сейчас, в некоторые из которых я уже даже зашел. Самое главное, как вы можете заметить, у нас не все позиции направлены в одну сторону, тупо в лонг или в шорт. Это дает нам пространство для маневра и хеджа, то есть мы балансируем наши сделки и не играем в рулетку, в которой можно выиграть только угадав в одну сторону. Конечно, корректировки по уровням, направлению и целям будут меняться, в зависимости от поступающих макроданных, но база пока такая. И здесь я говорю сразу, не забывайте про риск-менеджмент. Как говорится, не льем на всю котлету. Но я думаю, друзья, вы это и так прекрасно знаете. И мне безумно интересно, что вы думаете по такому новому формату рубрики. Нравятся ли вам видео с такими разборами? Напишите в комментариях ваше мнение по формату. Если зашел, сразу ставьте лайк, чтобы таких видео было больше. Не забывайте про Telegram, где все анонсы, свежие уровни и мои сделки. Вам спасибо за просмотр и поддержку. Друзья, всем желаю удачи. До скорых встреч.